Господь, во имя Иисуса, мы открываем Твое Слово сегодня. И мы просим Тебя, проговори нам. Так, чтобы наши жизни менялись навсегда и постоянно. Именем Иисуса Христа. Аминь. О чем я проповедовал в прошлое воскресенье, братья и сестры? О чем? О чем? Прими все лучшее от Бога. О чем я проповедовал в четверг? Не слышу. Плодись и размножайся. Аминь. Я говорю о том, что на этой неделе мы проповедуем. На этой неделе мы проповедуем и мы доверяем Богу, чтобы Он улучшил наши уровни жизни. Вы слушаете меня? Мы доверяем Богу на этой неделе, что Бог поднимет нас выше. Не просто духовно. Бог поднимет нас выше финансово. Бог поднимет каждого члена этой церкви выше социально. Бог поднимет нас выше во всех направлениях нашей жизни, на работе. Это есть время, это есть неделя повышения. Да, может быть, ты не получишь это чудо твое именно на этой неделе, но залог этого чуда ты получишь на этой неделе. И после этой недели, после этих проповедей, и сегодня я не буду проповедовать как таково, сегодня есть кульминация того, что мы уже делали, подготовили к себе все недели. И сегодня мы только будем молиться. Мы будем приложить дорогу нашей будущей. Мы будем строить и, и формировать и аккуратно одеть наши судьбы с вами сегодня. Именно с новыми молитвами. Псалтирь, Псалом 17. Я буду читать 29 стиха по 37. Я уже проповедовал в воскресенье, я проповедовал в четверг, сегодня есть день получения. 29 стиха по 37 стихи. Я считаю. 29 стиха. Если вы первый раз, вы должны остаться там, чтобы за вас помолились за крещение Духом Святым. Да закройте дверь. 29 стиха. Ты возжигаешь светильник мой, Господи, Бог мой, просвещаешь тьму мою. С тобою я поражаю войска, с Богом моим восхожу на стену. Бог непорочен путь его, чисто слово Господа. Щит Он для всех уповающих на Него. Ибо кто Бог, кроме Господа, и кто защита, кроме Бога нашего. Бог припоясывает меня силою и устрояет мне верный путь. Делает ноги мои, как олены, и на высотах моих поставляет меня. Научаешь руки мои брани, и мышцы мои сокрушают медный лук. Ты дал мне щит спасения Твоего, и десница Твоя поддерживает меня, и милость Твоя возвеличивает меня. Ты расширяешь шаг мой подо мной, и не колеблюся ноги мои. 37 стих. Ты расширяешь шаг мой надо мною, и не колеблюся ноги мои. Не очень тяжело назвать эту проповедь как-то сегодня. Но я решил назвал его «Ты, Бог мой». Или «Тобою, Бог мой». 29 стиха. Вы видели, что я сказал, что мы будем молиться. Ты возжигаешь светильник мой. Братья и сестры, у тебя есть светильник. Аминь. И светильник, вы помните, конечно, что Иисус сказал, что мы призваны быть свет миру, так? Но если ты призван быть свет миру, это еще автоматически не обозначает,
Co ty już jest svet? Co to już jest jajet? Amen? Но это другое дело, когда Бог приходит, чтобы возжигать светильник Божий. Братья и сестры, я верю твердо, что каждого человека, кого Бог призывает на дело спасения, что Он призывает его и дает ему одно благословение. Он дает ему то изюминка, та вещь, которая должна понять его в жизни, которая должна делать его, если вы хотите, вы можете его назвать талант, или мен, или, который должен понимать его и сделать его успешным, сияющим, чтобы он мог прославить Бога и наследать Царство Божие. Вы слушаете меня? И Бог здесь говорит, речь идет здесь о Давиде. Давид был муж, который имел много различных проблем. Но в конце концов, после всех его сражений, он имеет это свидетельство. И это свидетельство, все, которое мы читали сегодня, заключается в одном. Ты, Бог мой, тобою, Бог мой. Ты, Бог мой, допустим, 29 стих, ты, Бог мой, возжигаешь светильник мой. Ты, Господи, Бог мой, просвещает тьму мою. 30 стих. С тобою, Бог мой, я поражаю войска. С Богом моим восхожу на стену. Ты, Бог мой. Поэтому мы проповедуем об этом. Какое бы ни было обстоятельство вокруг вас, какое бы ни была ситуация, в котором вы рождены или родились, какой бы ни была семейная остановка, которая окружает вас, насколько бы, неважно, насколько бы вы не обрушались на гибели. Если ты будешь, как Давид, знать этого Бога твоего и призывать ему и доверяться ему, что все может со мной случиться, но ты, Бог мой, дашь мне успех. Ты, Бог мой, с тобою, Бог мой, я увижу поражение своих врагов. Ты, Бог мой, поднимешь меня. С тобою, Бог мой, я буду наследовать мое наследие. И здесь он говорит, ты, Бог мой, прожигай, или как? Возжигает светильник мой. Братья и сестры, если твой светильник не горит, ты мало чего можешь добить здесь на земле. Вы слушаете меня? Но когда светильник горит, свет притягивает людей. Священник, который горит, притягивает. Притягивает успех. Притягивает популярность. Если ты нуждаешься в популярности, пускай Господь зажигает твой светильник. Может быть, ты трудишься, ты работаешь, но нет особого успеха. Пускай Господь твой Бог. Зажигай твой светильник. Давайте будем молиться. Вообще я буду проповедовать, вы будете стоять, стоя сегодня, и вы будете играть. Все стоим, мы молимся. Возьми это слово, открой свою Библию, так? Открой свою Библию. В течение молитвы мы будем открыть эту Библию. И смотри на этот стих. Потому что я говорю, мы будем получать сегодня от Бога. Говорю, ты, Бог мой, возжигаешь светильник мой. Я скажи Богу, Господь, я представляю себя перед тобой. Я даю тебе мой светильник. Возжигай светильник мой Бог. Возжигай мой светильник. Дай мне успех. Дай мне победа. Возжигай мой светильник. Возжигай мой светильник. Мы молимся. То, через которое я должен подняться, то, через которое я должен иметь победа в жизни, Господи, дай мне, раскрой мои таланты, раскрой мою способность, раскрой меня, дай мне прорыв, раскрой мою способность. Light my candle, the candle
my success, the candle of my glory, light it, my God. Твой свет на мою работу, Твой свет на мое призвание, Твой свет на мою семью, Твой свет, свет, свет Твой. Amen. Там же в этом 29 стихе Бог мой просвещает тьму мою. Я вам скажу что-то. У каждого человека, неважно насколько успешный ты, есть тьма какой-то отрасли, какой-то области, какой-то аспект твоей жизни. Ты знаешь тьме твоей жизни. Но Библия говорит, Господь дает свет тьму моей жизни. Бог, когда Бог дает свет, тьма уходит. Бог просвещает тьму мою. Представляй Богу все тьмы, которые у тебя есть в жизни. Господь, видишь, у меня нет успеха в служении. Может быть, ты пастор, может быть, ты служитель, и нет особого желаемого успеха. Ты скажешь, Господь, это есть тьма. Тьма — это не творение Божие. Тьма — это Бог сотворил, Бог, наоборот, дал свет. Аминь. Тьма должен просто делить день и днем, и все. Бог не хочет, чтобы тьма была в твоей жизни. Иисус есть свет, искренний свет, который пришел в мир. Поэтому, если у тебя есть тьма в какой-то области твоей жизни, на работе, у тебя в семье, темнота полнейшая. И ты это знаешь. Библия говорит, тобой, Бог мой, я сокрушу врагов. Тобою, враг мой, я подниму через стену. Тобою, тобою, Бог мой, пускай всякие тьмы исчезают в моей жизни. Я разрушаю эту тьму в моей жизни. Господь, просвещай мою тьму. Просвещает мою тьму. Просвещает мою тьму. Отдай все тьмы, все аспекты твоей жизни, где темнота, и проси свет на эту темнота. Вы знаете, многие из вас есть темнота, тьма относительно вашей будущей. Вы не знаете, что у вас будет дальше. Как вам жить дальше? Это потому, что тьма, темнота там стоит. Вы понимаете меня? Проси свет, чтобы Бог раскрыл тебе, чтобы ты мог с надеждой, верою смотреть на твое завтра. Мы молимся об этом. Во имя Иисуса. Аминь. 30 стих. С тобою. Вы всегда должны обращать внимание на это слово. Не забудьте, что именно Господом. С тобою, Господь. С тобою я не буду иметь больше моей жизни. Тобою я больше уже не буду жить в расстройстве о завтрашнем дне. Тобою, когда ты со мною, ты, мой Бог, даст мне свет. 30 стих. С тобою я поражаю войска. Тобою я поражаю войска. С Богом моим восхожу на стену. Я объясню вам, что это значит. Тобою я поражаю войска. Это обозначает, тобою я разрешаю всякие проблемы. Вы знаете, Давид, он был воином, так? Военный. И очень часто войска врагов больше его, намного. Очень часто они приходили и окружали его. То есть он один, и Саул и его войска, они окружали его, допустим. По всей вероятности, они должны были его уничтожить тут же. Но тобой, мой Бог, с Господом Богом с ним. Хотя войска окружали его, он поражал, как он сказал, поражал войска. Что это значит? На английском это звучит так. Тобою, мой Бог, я бегу сквозь войска. Сквозь войска. I run through the troop.
Я хвост их. Это значит войска. Вы знаете, колонии войска. Они хотят тебя уничтожить, а ты проходишь через них. Потому что тобой, мой Бог. Что это обозначает? Это обозначает трудности. Это обозначает нерешимые проблемы. Неразрешимые проблемы человеческими силами. Проблемы, которые нельзя решать. Это обозначает тупик. Тупик в семейной жизни. Тупик в личной жизни. Тупик в служении. Тупик среди родственников. Тупик на работе. Всякий раз, когда у тебя есть тупик, также вспомни, что у тебя есть Бог. Им, которым ты поражаешь войска. Бог, Господь Бог твой, которым ты проходишь стену. Это слово тоже здесь по-английски интересно написано. Это с Богом моим восхожу на стену. Это значит, как будто, это такое выражение, как будто они построили стену вокруг тебя. Это как блокада. Вы знаете, блокада практически невозможно, правда? Может быть, у тебя есть такая блокада в твоей жизни духовная. Может быть, материальная. Может быть, финансовая. Как будто блокада все, подек все. Но он говорит, с моим Богом, с Господом Богом моим, я восхожу через эти стены. Стены нищеты, стены неудачи, стены всякие проблемы. Я с моим Богом прохожу через них. Провозглашая это, что тобою, мой Бог, я поражаю войска. Я поражаю войска. Господь, именем Иисуса, я поражаю все проблемы, все трудности, все тяжести, все тупика в моей жизни. Во имя Иисуса Христа, тобою, мой Бог, тобою, Иисус, тобою я поражаю. Тобою я пройду через эту проблему. Тобою я пройду. С тобою я буду иметь успех. Тобою, мой Бог. Тобою, мой Бог. Я пройду через войска. Тобою, мой Бог. Тобою я решу эту проблему. Эту проблему я решу. Я пройду через эту ситуацию. Я пройду через это обстоятельство. Тобою, мой Бог, я разрешу эти обстоятельства. Я поражу врагов. Тобою, Господь, я подниму через на стены. Тобою, мой Бог. Аллилуйя. Амен. 31 стих. Бог. Непорочен он. Путь его. Братья и сестры, кто из вас знает, что вы пришли к Богу на самом деле? Иногда вы с Богом, вы молитесь, вы все делаете, но вроде бы проблемы не уходят с вашей жизни. Но знай твоего Бога. Знай, что Бог, твой Бог, он непорочен. Путь его непорочен. Имей отдых, покой, полная уверенность в твоем Боге. Твое дело доверяться ему. Даже если он проводит тебя по жизни и по всякие трудности на пути, всякие терни, тебя не дают покой жить. Если ты держишься за ним, тебя не за что беспокоиться. Потому что ты знаешь, что Бог, его путь, непорочен. Знаете, да, Бог, непорочен путь его. Чисто слово Господа, щит он для всех, уповающих на него. Ты уповаешь на Господа сегодня? Смотри на это слово, на этот стих и говори, Господь, чтобы не постигло меня в жизни. Может быть, я не понимаю. Может быть, но я верю тебе, что я уповаю на тебе, и ты чист. Чист твой путь для меня. Твой путь для меня чистый путь. Непорочный путь твой для меня.
И слово Твое, Господь, будет работать для меня, потому что это чистое слово. Слово Господа чисто, оно для меня. Путь его не порочен, даже если у меня есть проблемы по жизни, проходя. Все равно Бог мой со мной. А в конце концов, Он есть щит для всех уповающих на Него. Скажи им: Господь, я согласен с Твоим планом для моя. Я сокрушаю свою волю. Я сокрушаю свое желание. Я полагаю полностью на Тебя. Твои намерения меня устраивают, Господь. Твои воли для моей жизни устраивают меня, Господь. Не как я хочу, мой Бог, но как Ты хочешь. Потому что у Тебя есть непорочный путь для меня. Путь, который Ты имеешь для меня, он непорочен. Поэтому, Господь, я верю в Тебя. Я буду идти по Твоим путям. По Твоим путям, Господь. Не по моим путям. Только Твои пути беспорочны. Господь, я верю в Твое Слово, что оно чисто для меня. Я не буду полагаться на себя. Я не буду отвергать Твое Слово. Я буду жить Твоим Словом. И Ты будешь моим щитом. Благодари Его и скажи Ему это своими словами. Я сокрушаю Твою волю, Господь, я отдаюсь Тебе. Отдаюсь Тебе, води меня. Руководи меня. Аллилуйя. Скажи: Бог устрояет мне верный путь. Я знал, что это такое, потому что я долго шел и ходил по неверным путям. Долго заблуждался за свою жизнь, пока Бог меня не привел. В конце концов, верный путь. Вы слушаете меня? И многие из вас тоже попробуют это, попробуют то, попробуют третье, может что-то сработает. Но когда Господь Бог твой с тобой, им ты пройдешь верный путь. Он тебя приведет на верный путь. Тебе не стоит тогда ошибаться так, падать, постоянно падать и падать. Потому что Он устрояет, предлагает тебя верный путь. Ты хочешь, чтобы Бог, твой Бог, ты веришь, что Он это делает для тебя? Ты веришь, что Бог Давида тоже есть твой Бог? Ты веришь, что Бог, который устроял верный путь для апостолов, для верующих в Нового Завета, тоже способен устроить тебя верный путь? Бог мой устрояет мне верный путь. Многие люди разводятся. Они женятся, дети выгоняют, и потом муж потом бьет, и все судьба такая. Потому что неправильно женились, правда? Не на того или не на то женились. Почему? Никто Бог не был, чтобы устроять им верный путь. Но ты сейчас безопасные руки. Если ты на служении Богу, очень многие люди ошибаются в служении. А потом приходится все устроить. Разделение тут, бунт там, так далее там. Но ты можешь полагаться на Бога Давида, чтобы Он устроил все свой путь. Вы знаете, Он не просто это будет делать, но Он припаясит тебя силой, чтобы по всей твоей жизни ты не расслаблялся. Поезд силой. Он припаясит тебя силой, что ты будешь всегда готовый совершать чудеса имени Бога твоим. Он припаясит тебя силой. Кто из вас не понимает это, что в этом мире вообще-то необходимо силу, чтобы выжить, правда? Он дает тебе слово. Что Он тебя припаясит силой. Скажи, мы будем молиться в двух вещах. Господи, припаясь меня именно силою и крепостью. А затем
A zatem второе, о чем мы молимся, Господь, устрояй мой путь верный, чтобы устрояй меня на верный путь. Жизнь мою устрояй на верный путь. Припасай меня крепостью, силой Твоей. Мы молимся. Поговори с Ним. Господи, припасай меня силою, своей силою, чтобы мне не пришло полагаться на себя, чтобы мне не полагаться на плод, чтобы мне не пришло полагаться на людей. Я хочу быть припоясанным Твоей силою. Припоясь меня, Господь, силою Твоей. Устрояй мне верный путь. Устрояй верный путь мне, Господь. Верный путь. Я не хочу больше ошибаться. Я не хочу больше толковаться. Я не хочу больше падать. Верный путь устрояй мне, Господь. Верный путь. Аллилуйя. Аллилуйя. Мы должны быстро сейчас идти. Время уже закончилось. Но мы должны закончить молитву сегодня. Как вы думаете? Или не стоит? 34 стих. Делает ноги мои, как олени. Олени. И на высотах моих поставляет меня. Вы знаете, что такое? Что-то особое об олени. Это их ноги. То, что особое об олени, это их ноги. Это их крепость, это их сила. Если вы хотите попробовать, идите отсеки ноги олени. Они беспомощны. Правда? Вы имеете олени здесь, там, на севере. Правда? Вы знаете, что без ноги они никто. И Бог говорит, их ноги, это их сила. Бог делает это прочно очень. И Бог говорит тебе, мой Бог, Господь Бог мой, ты знаешь это, и ты исповедуешь это. Господь Бог мой делает мои ноги, как олени. И на высотах моих поставляет меня. Братья и сестры, слушайте сюда. Знаете ли вы, что у тебя есть высота, которая тебе принадлежит? You have a high place that the Lord meant for you. Есть высота, которую Господь наметил именно для тебя конкретно. Не чужая высота, не высота жизни, которую ты заведуешь у кого-то, но твоя высота. И знаешь, когда Господь устраивает твою жизнь, как ноги олени, Он также возьмет тебя. Он тебя не поставит внизу, Он тебя поставит на высота твоих не чужих. Твои высота, там, где ты будешь доволен. Там, где ты будешь радость и счастье. Даже если ты служишь кому-то внизу там, но если это будет твое место, там ты получишь все благословение, все счастье. Есть высота для тебя. Скажи Богу, Господь, устрояй мою жизнь, как ноги олени. И поставь меня на высота моих. Мы молимся. И бакалаба хуробо котобо котикаталама котонто. И бахалабо хориба хасантая. Habahosi kente. Ibaholo bahia la bahile bokoto. Ye bahola bahura bahia la bahosoto. Ibarabo koto barakuto la bakuro bokoto lo bokoto le. Ye le bosi katele boroko sobo kotonto. Ibala bokoto boroko to bolekite kete la rabakata kata la kata baranda. Oba bobosia. Ila babo seketele boloko to lo bokoto lo baraya kasanto. Господь, устрояй. Понимаете ли вы, что есть некоторые люди, которые шли, идут, но как только что они должны достигать высоту, падают. Идут. Как только что они должны были достичь свою высоту, кто-то снимает. Они идут, но никак не получается у них достичь самых лучших.
Защит вершину, никак не удается. Скажи Богу, что ты веришь Ему. Господь, я верю в Тебя. Я верю в Тебя. Я верю в Тебя. Мой Бог, я верю в Тебя. Что я достигну мою высоту. Ты поставишь меня на высокие места мои. Ты поставишь меня на высотах моих. Аминь. 35 стих. Научаешь руки мои брани, и мейсы мои сокрушат медный лук. Медный лук сокрушат руками. Это нелегко. Правда? Что это обозначает? Это насколько Бог его укрепил. Ты, Бог мой. Что делает? Учит мои руки брани. Знаете, почему именно брани? Потому что он был воином, человек. Он был воином. Он был военным. Так? Он был воинственным человеком. Он воевал с жизнью. Он был царем. И ты тоже воюешь в духовном мире. Аминь? Но послушайте, ты укрепил мои руки в брани. Что это обозначает? Есть у тебя есть профессия тоже. Правда? Есть тоже, чем ты занимаешься. Есть тоже мое служение какое-то. У тебя есть тоже свое служение. Не хочешь ли ты, чтобы Бог тебя научил настолько, научил твои руки творить? Не хочешь ли ты, чтобы Бог дал тебе способности творить вот это служение, которое Он тебе дал, или это работа, которая у тебя есть? Не хочешь ли ты, чтобы Бог научил твои руки брани? Господь, научающий мои руки брани. Если я пастор, Господь, дай мне все откровения, премудрости, которые мне нужны, чтобы быть хорошим пастором. Чтобы я могу сокрушать медный лук моими руками. Медный лук. Когда ты уже сокрушаешь медный лук, вот на самом деле Бог уже научит твои руки брани. Чтобы самые тяжелые проблемы, самые неразрешимые, это самое ты достигал. Самые, в любой профессии, есть вершины, которые редко достигаются. Но твоим Богом ты можешь достичь самые большие, самые неразрешимые, самые недостигаемые, самые вершины. Ты можешь достичь и иметь такой успех, который никто не имеет. Бог может это для тебя. Ты, Бог мой, учишь мои руки брани. Научи мои руки брани. Мы призываем Его, мы молимся. Господь, научи меня служить Тебя. Научи, дай мудрости, дай способности, дай умение. На служение, на работе, дома, Господь, научи меня быть мужем хорошим, научи меня быть жену хорошую, научи меня быть хорошим работником, чтобы я мог сокрушить медный лук. Проси у него, брат. Скажи ему, я хочу сокрушать медный лук моей жизни, на моей работе. Господь, научи мои руки брани. Аллилуйя. Аминь. 36-37 стих. Ты дал мне щит спасения Твоего, и десница Твоя поддерживает меня. Десница Твоя поддерживает меня, и милость Твоя возвеличивает меня. 37. Ты расширяешь шаг мой подо мною. Вы представляете? Ты расширяешь шаг мой подо мною, и не колеблются ноги мои. Вы знаете, Бог в 36 стихе говорит, что Он тебя дает спасение, и Он тебя будет поддерживать так. И больше того, Его милость будет возвеличивать тебя. Ты будешь... Это не воля Божья, чтобы мы стояли на дном. Аминь. Чтобы просто мучились, чтобы просто на дном уровне. Бог заинтересован. Господь Бог мой возвеличивает меня. И постоянно я буду увеличиваться. Постоянно я буду расти. Постоянно в познании премудрости.
Но когда ты растешь так, дорогой, ты нуждаешься в том, чтобы он разрешил, расширял, чтобы он расширял твои... На английском это лучше пишется. Как там на английском написано? А? Yes, you broaden the path. Hallelujah. Это is like, это, то есть ты расширяешь почву, на которой я стою, ты увеличиваешь. Площадь, ты увеличиваешь площадь, где мои ноги стоят. Аллилуйя! Представляете себе, что ты стоишь в этом маленьком это самое. И у тебя такой, но Библия говорит, что я возвеличиваю тебя, ты стаешь больше. Надо, чтобы это тоже укрепилось. Твой фундамент, твоя почва. Если она не увеличится, ты рухнешь сразу. Поэтому очень важно, на английском там даже где-то написано, что он будет поддерживать тебя там наверху. Он там вверху тебя поддержит, опора твоя. Он будет увеличивать твою опору, таким образом поддерживать тебя на твоих высоких местах. Поэтому прошу Бога, расшири меня. Но не забудь, расшири мою опору тоже. Пабакотобокотобокотобокотонто. И катабокотобокотобокотонто. И бакатоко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 тokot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 ok
shiketele moro kotomo retente. Ibaba boko tobo loko tobo loko tobo kotobo kotoko. Kele kalaboko soto. Oh, taboy, my bog. Taboy, yabudu was velishi vasa. Yabudu velishi vasa. Taboy. Taboy, yabudu velishi vasa. Taboy, yabudu iti period. Verk. Taboy, gospel. Tebude shiriat. Posh me no gimayay. Molis, preservar Ivoim Yasivoda. Preservar Ivoim Yasivoda. Igual Yaveru te be a boy bog. Yaveru te be a boy bog. Taboyu. Te Nashirish. Posh from you. The verite to box uslišal vašu molitvu? Ve uverene. Что когда вы молились сейчас, Бог услышал эти молитвы. Когда Он услышал, значит Он посылает ответ. Правда? Подними твои обе руки и говори, я благодарю тебя за ответ на все эти мои молитвы. Благодарю тебя за ответ. Благодарю. Иисус! Слава! Глория! Господь, я верю Тебе, что основание Твоего слова не колеблется никогда на свете, и на земле, и на небе. Основание Твоего слова неизменно. Я благодарю Тебя, мой Бог, что Ты утверди Твое слово вовеки на небесах. Поэтому я стою на основании Твоего слова как служитель. Ты сказал, Ты мне дал слово это. Идите, проповедуйте слово мое. Я буду с вами до кончины века. Ты здесь сегодня. Ты услышал, как мы дали это слово, и как мы принимали это слово. И ты сказал, Твое дело Ты будешь подтвердить это слово в жизни нашей. С чудесами и знамениями. Время пришло, мой Бог. Чтобы Твое слово было подтверждено чудесами и знамениями. По конту. Я молюсь, чтобы эти люди все приняли все чудеса и знамения.
который мы нуждались. Все то, что они просили у тебя, Господь, пускай сегодня будет день, когда цена оплачена. Пускай сегодня будет день залога их успеха. Прорыв на служении. Успех в личной жизни. Именем Иисуса Христа победа на работе. Во имя Иисуса Христа я провозглашаю незримые победы, незримые результаты, незримый успех в жизни каждого человека, кто сегодня слышал мое слово. Именем Иисуса я утверждаю вас на основании слова живого Бога, что вы больше не будете страдать. Вы больше не будете пускать. Вы будете только вверх идти, а не вниз во имя Иисуса. Пускай Господь, который собрал нас сюда, Израиль, дал вам просимое. Я благодарю тебя, Бог, что ты слышишь меня. И что ты уже услышал эту молитву. И что прорыв во все отношения наступаю сегодняшнего дня именем Иисуса Христа. Я говорю во имя Иисуса. Я говорю во имя Иисуса. О, восклицаем, прыгаем, радуемся в нем. Аллилуйя. Келе-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-сиандария. И-еле-бо-бо-бо-сиандурия. И-ба-ба-ба-ба-ба-сиакото. Кедерия. Кедерия. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя тебе. Во имя Иисуса Христа. Аминь.